Всем привет и добро пожаловать на кухню Nordic Balance. Сегодня мы, как всегда, с вами приготовим что-то быстрое, вкусное, полезное и дешевое. Я вам сегодня предлагаю сделать совершенно потрясающий вок с грудкой утиной. Утиная грудка, почему? Потому что у нас сейчас перед Рождеством, как вы видите, да, сегодня 18 декабря, все очень и очень как бы уценяется. И, к примеру, на Рождество у нас принято кушать утку, то есть сейчас идет дискаунт на утиную грудку, на ножки, на утки, и все это очень легко купить и быстро сделать. То есть, если у нас, допустим, утиная грудка 220 грамм, она стоить может 10 крон. Это совершенно потрясающая цена, это около $1,5, но это очень дешево для датских цен. Поэтому я обычно покупаю энное количество таких замороженных утиных грудок, к примеру, которые у меня лежат в морозильной камере, и я всегда в такой день, как сегодня, занятой у меня, я могу достать пару штук и сделать прекрасный ужин на скорую руку. Итак, что я вам сегодня предлагаю сделать? Значит, поверьте, все будет очень и очень быстро, и то, что я вот нарезала, заняло у меня гораздо больше времени, чем вообще общий процесс. Что значит у нас для нашего прекрасного блюда сегодня нам понадобится? 2 утиные грудки. Грудка каждая у меня где-то 220 грамм. 2 больших шампиньона, которые я тоже порезала, вот видите как. 3 перышка зеленого лука. Значит, у меня была уже смесь белокочанной капустой, горсть хорошая такая шпината свежего, 1 луковица красного лука и буквально 2 таких, 3, может быть, букетика цветной капусты, 3 букетика брокколи. И также я взяла 2 столовые ложки кинзы, 2 сантиметра имбиря, 4 зубчика чеснока и 2 столовые ложки кунжутного семени. Также мне понадобится вот буквально вот столько соевого соуса. Здесь 4 столовые ложки. Ну и вы можете также взять любые ваши специи при жарке, которые вы любите, птицы. Вот у меня утка. Опять же, если у вас нет утиной грудки, возьмите куриную грудку, и будет все точно так же вкусно. Ну что, мои хорошие, поехали! Давайте начинать сейчас этот процесс, потому что мы все уже голодны. Так, я немножко разогрела наши конфорки. Так, у меня вот гриль, такая сковородочка. И для начала я беру утиную грудку. Я ее немножечко, видите, вот так вот надрезала шкурку. Это очень важно, чтобы вы это сделали. Почему? Потому что она будет более такой сочной. Так, и вкусной. Она даст сейчас жир. И мы потом вторую сторону обязательно на нем поджарим. Я утиную грудку сейчас посолю. Все как обычно. И поперчу. У меня смесь каких-то перцев. Вот так вот. Пока утиная грудка у нас обжаривается, можно даже, наверное, прибавить немножко температуру. Я поставила на 16. У меня вок-сковородка тоже разогрелась. И я сюда сейчас отправлю прежде всего шампиньоны. Почему шампиньоны? Потому что они должны отдать влагу свою, для того, чтобы они были такие, знаете, вкусные и симпатичные. Я сначала всегда их отправляю на сковородочку. Вы уже видите, как хорошо у нас
обжаривается утиная грудка и наши шампиньоны. Я немножечко положу каких-то специй. У меня розмарин, всегда подходит хорошо к птице. Так, и теперь, видите, шампиньоны отдали уже влагу, и мы можем добавить сюда же лук, имбирь. Имбирь даст такую пикантность нашему блюду. И буквально чуточку подождем, я добавлю также и чесночок. Все, запахи у нас совершенно потрясающие в кухне. Для того, чтобы не брызгалась наша утиная грудка, я ее прикрою такой крышкой. Все, видите, обжаривается быстренько, вкусненько будет. Сюда же я отправляю нашу капусту с морковкой. Соль я не добавляю, как вы видите, в овощи. Почему? Потому что чуть позже мы сюда же отправим наш соевый соус. И он даст, соответственно, вот соль и пикантность нашему воку. Тем временем, пока у нас обжариваются эти овощи, я посмотрю на нашу грудку. Как она у нас выглядит. Смотрите, какая она потрясающая. Вы видите? Она уже практически готова, ребят. Смотрите, как хорошо. Это все будет настолько вкусно. С хрустящей корочкой. Я опять же прикрываю нашу утиную грудку. Теперь мы к нашим овощам добавляем цветную капусту. Все должно быть быстро, все должно хрустеть, все должно быть такое, знаете, не развариванное, не переваренное. И брокколи. Брокколи, видите, тоже букетики такие крупноватые. И это все сделано с тем, чтобы овощи хрустели. Такой ужин очень полезен. Вы получите необходимые вам белки. Ну и, конечно же, огромное количество клетчатки. Потому что вот эти быстро обжаренные овощи, они вам дадут необходимые витамины. Я отправляю наш шпинат. Шпината у меня такая хорошая большая горсть. И тоже не будем его долго обжаривать. Почему, я вам уже объяснила. Вот буквально так чуть-чуть перевернем. Утиную грудку я немножечко убавлю в температуре. Так она у нас выглядит. Вот такие у нас овощи получились. Сейчас я добавляю в последнюю очередь соевый соус. И последний компонент — это наш зеленый лучок. Утиная грудка уже прекрасно обжарилась. Все это переворачиваем еще раз. Вот так вот перемешиваем. И наше блюдо готово. Посмотрите, сколько много минут у нас ушло на это. Ну вот просто, вот понимаете, говорю, повторюсь, как я резала овощи или раскладывала их даже, не так как резала. Гораздо дольшее время, чем процесс у нас готов. Теперь я выключаю нашу плиту. И посмотрите, что у нас получилось. Конечно же, немножко мы побрызгали. Ну, ничего страшного, то, что жира в утиной грудке много, но, тем не менее, посмотрите, какая у нас красота получилась.
Вот так вот. Все, теперь я все это красиво порежу, положу в тарелочку и покажу вам результат. Оставайтесь со мной. Теперь мы аккуратненько нарезаем нашу утиную грудку. Видите, она такая румяная, не пересушенная, видите, розовенького цвета. Это будет как раз то, что нам и нужно для нашего блюда. Вот так вот. И мы эти прекрасные кусочки утиной грудки выкладываем рядышком с нашими овощами. Вот так вот. Смотрите, как все чудесно. Не бойтесь, что это грудка такого розового цвета. Поверьте, это не кровь ни в коем случае. Она хорошо пропиталась, пропарилась. И вот такая у нас получилась порция. Я все это обязательно, как я люблю, посыпаю кинзой. И, конечно же, кунжутными семечками. И у нас получится такая чудесная восточная мелодия. Вот так выглядит наше блюдо. Мне кажется, это большая такая красивая порция, аппетитно выглядящая и очень полезная. Пожалуйста, попробуйте приготовить это блюдо для своей семьи и получите истинное наслаждение. Поверьте, это прекрасный быстрый ужин, который очень хорошо скомбинирован, я имею в виду, по жирам и белкам, также клетчатке и углеводам, ну, длинным углеводам. И съев такую порцию, если вам она будет большая, то можете, конечно же, сократить. Эта порция будет для моего мужа. Я себе сделала немножечко меньше. Кушайте вкусно, красиво, экспериментируйте, кушайте разнообразно и получайте удовольствие от еды, от жизни. И стройнейте и здоровейте. Ну а на сегодня все. Мы идем ужинать. Всем прекрасного времяпровождения, хорошего настроения, здоровья, любви и счастья. С вами была любящая вас Виктория. До новых встреч. Пока!